Всем привет, ребят, с вами опять Богдан. И сегодня мы играем в Майнкрафт. Опять. Сегодня мы будем строить, попробуем кресло. Никак. Нет в Майнкрафта, как в прошлом году. Вы можете посмотреть это видео. И сегодня мы просто делаем творческий. Плоский мир. Что-то смотрите, как всегда день. И создаем. Ждем, опять ждем, опять ждем и еще раз ждем. Если вам нравится это видео, ставьте лайки, подписывайтесь. У меня есть видео 45 просмотров. На канал у меня 8 подписчиков. Это так мало. Так. Где вагон? Точно. Так. Рельсы. Так. Вагон. Вагонетку. Поздравляю вас с Рождеством. Завтра Рождество. А где люк? И все. Вот так вот. Получилось. Теперь сюда. Вот так вот. Ну, у нас, мне кажется, что все получится. Наконец-то. Стоп. У нас кресло готово. Ура! Мы сделали это кресло. Бу! Так, оно поставится только если убрать, то не получится. Получится все. Едет. Так. Ура! Ой. Тема. Так. Так вот. Потом. Ну ладно. Так. Блок. Так. Что там получается? Вот. Почему оно так делается? Понятно. О, теперь. Так. Ты что, совсем? Ты как прилип? Ты что, совсем уже? Что будет? Убейся! Ты что, совсем уже? Иди отсюда. Сейчас будет тебе нормально.
Во, в жопу. Вот так вот. Все. Даю. Шла отсюда. Ура! Мы сделали! Ура! Вот так вот. Ой. Ай, как было. Ставим рельсу. Короче, ставим рельсу, потом вагонетку, потом ломаем блок, потом идем в дырку, нагинаемся, ломаем рельсу. И все. Готово. Лайфхак. Можно вот так. Потом столик. Ну все. Все. Лучше нет. Вот это. Ой. Все, работа готова. Все, мы сделали кресло. Вот это лайфхак. Крутой. Лайфхак. Лайфхак в Майнкрафте. Так. Что мы хотим? Что мы хотим? Бла-бла. Так. Зачаровательный стол. Книжки, потом вот это. Все. Потом строим, как обычно. Потом, как обычно, строим. Закрываем. Вот этот, чтобы там был максимальный уровень. Вот так, вот так. Вот так вот. Сюда. Там сюда. Ну вот. Готово. Теперь нам нужно учить. Штучка. Вот. Так, сюда. Потом я забыл кое-что важное, самое важное. Это вот это. Гоп. Теперь ничего не забыл. Долго будет. Так, вроде нет. Ёма. Перепутал. Ну все. Вот столика 36 мечей нам нужно. Все поняли? Все на 30 уровне. Это будет вечно. Наконец-то. Теперь сюда. Идем. Плюс. Понял. 8. Чё? О, это точно будет вечно. Посмотрите на эту цифру. 16407? Чего? Смотрите на цифру. 2 097 181. Прикиньте, как? Ну все, это опять будет идти вечно. Посмотрите. 13 миллиардов.
Или сколько? Или 13 миллионов? 134 миллиона, прикиньте. Э. 268 миллионов 435 тысяч 487. Что за цифры? Знаете, на сколько это уронов? На 13? 13 уронов за миллиард. Ну, сами поглядите. Все. Прикиньте, я обычный меч получу. 4, 12. Я получу обычный меч. Прикиньте, это максималка. Мне кажется, что да. Ладно. Что вот? Все. Прикиньте. Я закончил. Я закончил. Ну ладно, мне этот меч не нужен. Самый лучший меч. Привет. Приветики, пистолетики. На тебе. С одного удара. О, жареная баранина. Я пою. Ладно. Курица сидит. Работает курица и сидит. Прикольно. Так, ну ладно, это видео не будет длиться вечно, поэтому... Если вы хотите вторую часть про этот мир... Не, я пошутил. Будем честны. Я не буду этого выкидывать, этот меч пусть здесь лежит. Так, ладно. Давайте мы построим, не знаю, что. Что нам построить? Так, наверное, сегодня мы будем камин строить, как у нас. Только здесь будет больше угольных блоков, наверное. Ну и железный есть. Еще есть. Лазуритовые блоки еще есть. Далеко это. И остальное. Все. Так, какие там блоки? Угольные, лазурит и железо. Тоже. Ну, по-моему, да. Все. Так. Отойдем. Отойдем. Будем гигантский камин. А может просто камин. На один блок непонятный. Камин построен. Смотрите, камин построен. Я пошутил. Это только колесо камина. Так. 20 блоков. 10 блоков. 6, 7, 8, 9. Вот сюда. Ну все. Кольцо готово. Теперь 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Так. И 10. Где мой самый супер меч? Вот такой вот. На 13 урона. Так. Кто мне мешал? Ты, наверное. Или там? Нет. Ты. С одного удара. О, зато баранина есть. Покушать. Зато есть. Так. Раз, два, три, 4, 5. Вот сюда. Ну все, мы закончили с колесами. Вилками. Ну, хорошие колесики. Так. Давайте теперь.
5. Не знаю, сколько. Вот так вот. Так, теперь смотрим мой камин. Ой, здесь вот это вот есть. Ну, хорошо. Так, ведем это до вот это вот. Потом мне нужно кое-что мелкое. Забор. Мне нужен забор. Так, забор. А железный бывает? Железная решетка. Тогда нужно. Так. Потом. Вот. Так вот. Потом делаем 9. Сколько? 4 потом делаем. Вот так. Да, есть. Так. Я потом в YouTube скину видео, как выглядит мой камин. Так вот, так вот. Так. Да, ненавижу решетки ставить. Их невозможно потом сломать. Почти невозможно. Подождите. Я ничего не понял. Как? Здорово. Я вижу промо... А как? Ничего не придумал. Ну, тогда не знаю. Ну, ладно. Вот так вот. И понятно. Так нужно, чтобы здесь было не 6, а 7 или 5. Так здесь есть 5. Не понимаю, что происходит. Короче, ладно. Будет не вот такие вот на 4 блока, а вот такие вот. Так. Может, вы уже знаете, какой камин, но я сфоткаю. Вот так вот. Короче, я приду, когда доделаю это, и будет самое интересное. До свидания. И это самое интересное. Вот как. Сначала 6 блоков, потом 9. 6, 9, 6, 9, 6, 9, 6, 9. Сейчас 6. Вот так вот. Это мелкое, это побольше. Поняли? Как идет? Так вот. Так. Так вот. И последнее. Так вот. И все. Мы закончили. Там не 10, а 12. Вон как. Значит. Вот так вот. Вот так вот. Так вот. Так вот. Так вот. Все. Так. Ну все, с интересного мы закончили. Теперь, где шестерки, нам нужен опять уголь. Вот так вот это все делаем. А сколько блоков уже? Ну, 20. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я же говорю, что гигантский. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Если что,
поставьте на всю громкость, потому что у меня всегда видео почему-то не на всю громкость, чтобы было слышно. Понял? Сколько? 19, 20. А там еще... сложно. Если вы хотите вторую часть, уже 20 минут. Если вы хотите вторую часть, то подпишитесь на канал и всем пока-пока.